Сейчас вот были на турнире последнем в Италии, получили, поменялись с тренерами греков. У нас появилось видео сборной Хорватии. Сейчас вот только приехали первый день. С тренером посидим, посмотрим. Ну и у нас как раз неделя есть к тому, чтобы чуть-чуть подготовиться к этим играм. Да, сдали все заново. Вот здесь нету еще пару человек. Сейчас же вторая серия начинается. То есть заново это одна серия, а вторая серия поступления в институт. И вот сейчас нету людей. Они просто уехали поступать, сдавать документы. Мы можем показать хороший результат. И, по моему мнению, главным залогом успеха это будет настрой прежде всего. Потому что как мы себя настроим, так мы и сыграем. Все соперники достойные, сильные. Со всеми мы уже играли. С одними давно, с одними недавно. Ну, я считаю, у нас шансы есть, но... Как, же, как я говорил прежде, настрой. И я думаю, нам все удастся. Ну, конечно, турки и хорваты очень сильные. Мы с ними, ну, конечно, не играли, а с англичанами играли последний турнир. Но тоже сильная команда, будет очень тяжело. В команде отлично, ну, все отлично с собой дружат, все поддерживают друг друга. Все прекрасно первый раз вот в этом году. В том тоже получилось, мы сыграли много турниров. А сейчас я хотел наоборот, вот этот цикл получается, три турнира по три игры и два дня перерыва между турнирами. То есть ну, график где-то такой, который будет ближе к европейскому чемпионату. Потому что там тоже будет три игры, отдых, три игры. Скорее всего так получилось, что мы вроде как смоделировали по нагрузкам, по всему чемпионат Европы.